Деяния апостолов, 3 главу, откройте, будьте любезны. Деяния апостолов, глава 3. Я буду читать с 1 по 9 стихи. Деяния апостолов, 3 с 1 по 9 стихи. Деяния апостолов, глава 3, читая с 1 по 9 стихи. Петр и Иоанн шли вместе в храм в час молитвы 9. И был человек хромой от чрева матери его, которого носили и сажали каждый день при дверях храма, называемые красивыми. Просит милостыни у входящих в храм. Он, увидев Петра и Иоанна перед входом в храм, спросил у них милостыни. Петр же с Иоанном, смотревший с него, сказал: «Взгляни на нас». И он престанно смотрел на них, надеясь получить от них что-нибудь. Но Петр сказал: «Серебра и золота нет у меня, а что имею, то даю тебе. Во имя Иисуса Христа Назарея встань и ходи». И взяв его за правую руку, поднял, и вдруг укрепились его ступни и колена. И вскочив, встал и начал ходить. И вошел с ними в храм, ходя, и скача, и хваля Бога. И весь народ видел его, ходящим и хвалящим Бога. Это было чудо, правда? Это было реальное чудо Божье, которое здесь произошло. Библия говорит, они приносили этого хромого не в храм, но у входа в храм. Амин. Чтобы просить милостыни. И Библия говорит нам, что с детства, всю жизнь он просил милостыни. Всю жизнь его привозили и сажали при дверях храма. Интересно, почему именно в дверях храма, не чтобы за него помолились, а чтобы он мог получить милостыни, его привозят. Знаете, есть некоторые религиозные люди, которые превращают церковь, вы знаете, во что? В дом милосердия. Вы слушаете меня? Они превращают церковь из дома Божьего в дом, где только благотворительность творят. Люди уже не исцеляются, люди уже не молятся за чудеса и знамения, не освобождаются. То, что происходит, это просто благотворительность. То раздают пищи, милостыни и так далее. И есть такие люди в нашем поколении также. Амин. Которые ходят в церковь и сидят и ожидают что-то от вас. Не от Бога ожидают, а от вас, потому что вы верующие. Они говорят, вы же верующие. Бог учит, чтобы вы давали милостыни. Поэтому вы обязаны мне дать. Знаете, что они делают? Это они шантажируют вас. Вы слышите меня? Что вы же верующие, вы обязаны мне дать милостыни. Дайте сюда. Это воры на самом деле. Я сегодня видел там человека, который сидит у нас у двора, тоже в храм здесь. Они не ищут Бога, такие люди ищут милостыни. Но мы не религиозные люди могут давать таким людям деньги. Но мы верующие люди. Ты не должен давать деньги, потому что кто-то просит. Ты не должен давать деньги, потому что нужда есть. Ты должен делать то, что Бог тебя побуждает делать. Амин. А то у вас нам потом не как пройти будет сюда. У нас все будет окружено всеми попрошайками города. Потому что вы обязаны нам дать, вы христиане, совесть осудила. Но мы знаем больше, чем этого. Амин. Мы понимаем, что мы не просто делаем вещи за побуждение порывы. Мы делаем вещи, потому что Дух Святой живет в нас. И этот Дух Святой побуждает нас делать вещи. Поэтому если кто-то там сидит и просит у вас деньги, вы не обязаны дать деньги. Скажи, иди спроси у Бога деньги.
Neslušajte, sprosi u Boga dengi. Na Boga upovajza. Šivo ja tebi dam dengi, a potom te papadio v adi. Našela iši Boga. Tem boli тут, который там сидит, я его очень хорошо знаю. Я его исключил из церкви. И потому из-за непристойные поступки. Поэтому он начал сидеть там посидеть. Еще выявляет себя, наказывает, уподтверждает, короче. То, за чего его исключили из церкви. Вот, так что это было раньше. Амин. Вы видели это в Библии? И такие люди, они просто религиозные. Они не ищут Бога. Короче, сегодня я проповедую на другой теме. Я проповедую сегодня на теме «Возьми все лучшее от Бога». Не от человека, не от мужа или от соседа, но от Бога. Возьми все наилучшее. Давайте посмотрим историю этого человека еще раз. Библия говорит нам, что когда Иоанн и Петр подошли к нему, то этот человек просил у них милостыни, как его обещал. Однако у меня есть вопрос к вам сегодня. Слушайте меня. Как вы думаете, какая была самая важная нужда этого человека? Исцеление. Потому что он хромой. Его первая очередная нужда была исцеление. Но, как это ни странно, он не просит исцеления. Он просит милостыни. Представляете себе, он видел источник, он видел тех людей, которые владели силой или имели то, что даст ему его исцеление. А он не просит у них исцеления. Конечно, исцеление есть его самая большая нужда, потому что если он поймет, что Бог может исцелить его, и он исцелится, он станет таким же человеком полноценным, как эти люди, у кого он просит что-то. Амин. И он сможет, точно как и они, зарабатывать себе на жизнь. Но этот человек просит у Бога не то, что ему нужно, самое и главное, он просит у Бога второстепенное. До того, как мы рассмотрим с вами, почему он это делал. Я хочу вам сказать сегодня также, что слишком много людей в церкви, которые довольствуются второстепенным. Кто-нибудь слышал меня сегодня? Слишком много людей в церкви, которые не получают наилучшее от Бога. Они просят у Бога таблетки вместо исцеления. Просят у Бога облегчение или утешение вместо полное освобождение. Есть слишком много людей в церкви сегодня, которые просят сахар вместо меда. Кто-нибудь слышал меня сегодня? Есть люди сегодня, которые довольствуются молоком, вместо что вы сказали, у меня есть молоко, но я еще хочу то, что из молока идет. Я еще хочу кефир, сметана и все остальное. Потому что в этом самом молоко ты можешь получить все эти продукты. Но кто-то говорит, нет, а там молоко уже есть. О, как я мечтала молоко. Хорошо, я говорю, ты пьешь молоко, но я буду пить молоко. После этого я перейду на кефир. После этого я перейду на сметана. После этого я перейду на творог. Аллилуйя. Потому что все это есть там уже. Точно то, что происходит в церкви или в церквях, когда люди приходят к Богу. Я спасен, о, как это чудесно! Ее Бог исцеляет в нашей церкви. Хорошо. Все, забивай остальное. Братья и сестры, hello. У Бога
есть что-то лучшее для тебя, чем то, что ты имеешь сегодня. И я не говорю о духовных вещах. Сегодня я хочу говорить с нами как с семьей. Вы слышите меня? Как с семьей. Я хочу поговорить с вами, по-домашнему. По-хасайственно. Хасайственно. Я хочу поговорить с вами хасайственно. Я не хочу говорить сегодня просто как мы семья, правда? Это дом, это семья, как человек, который для объявления уже сказал, мы есть большая семья. И мы будем говорить душу к душе сегодня. Аллилуйя. И поэтому я буду говорить о практических вещах. И у Бога есть для тебя больше, чем ты имеешь сейчас. Намного больше, чем то, что ты имеешь. И когда я говорю об этом, я имею в виду, что ты можешь получить все то, что у Бога есть для тебя у него. Этот человек не мог просить у Иоанна и Петра исцеление. Во-первых, потому что он не знал их. Он думал, что они просто подобны на других религиозных людей, которые ходили в их церковь. Он не знал, что у них есть что-то, у которого у других нет. У них есть имя Иисуса. Помните их ответ? Серебра и золота нет у нас. Но то, что мы имеем, и что они имели? Иисус. Они имели Иисуса. Имя Иисуса. Они сказали, во имя Иисуса, вот что они имели. Но это хромой, он не осознал это. Он не знал, что у этих людей есть сила, которая может поменять его. Но, братья и сестры, я знаю, что вы лучше этих людей, этого хромого сегодня. Потому что вы знаете, что Бог, которому вы служите, есть всемогущий Бог. Каждый из вас, кто принял Иисуса, кто ходит в эту церковь, знает, что ничего нету, которое Бог бы не мог справиться. Нету ничего, что невозможно для Бога. Все Богу возможно. Правда? Вы знаете этого Бога, и вы знаете, что Бог способен дать тебе все. Или вы не думаете так? Бог способен вам дать все. Если это так, то почему, какое право мы имеем, чтобы просить у Бога только маленькое? И я проповедую сегодня, и после этой проповеди я молюсь утром, я молился за людей, что и Бог это мне положил на сердце, чтобы я это делал. И у него есть цель для этой проповеди. Он хочет улучшить жизнь, уровень жизни всех наших членов. Братья и сестры, уровень жизни членов церкви Слова Веры будет выше, чем средний уровень жизни по стране. И это начинается с сегодняшнего дня, с этой проповеди. Так что будьте внимательны. Да, Бог спасает, это чудесно. Точно так же, как этот человек сидит там, и он получает милостыни, деньги оттуда, это тоже чудесно. Но это не все. Есть намного больше всего, что Бог может делать. Поэтому мы знаем, что Бог есть источник всего. Если мы будем иметь Бога, мы имеем все хорошее. И если Бог может дать все, мы его дети, почему мы приходим к Богу только сугубо, чтобы получить духовные вещи или духовные благословения? Почему пастор стоит на сцене, и Бог ему говорит и открывает только про болезни? Да, может быть, здоровье, это самое главное. Но это потому, что это отражает ваши желания, то, что вы хотите. Вы больше приходите к Богу, чтобы получить исцеление. Или душевный покой, или какие-то духовные вещи. Но я хочу бросать вам вызов сегодня, что это самый Бог, который спас вас, который явил себя вам чудным образом, который исцелил вас, он это делал, чтобы вы могли
верить в Него, чтобы у вас не осталось никакое сомнение в отношении Его и Его мощи. Так? Но я хочу сейчас, чтобы вы перевернули вашу веру чуть-чуть в другую сторону. И чтобы вы понимали, что тот же самый могущий Бог, который способен был исцелить вас, который способен был спасти вас, Он тоже может и улучшить, и Он способен также улучшить ваше экономическое положение. Все то, что ты есть сейчас, это не все то, что Бог может тебе дать. Библия говорит, что праведным верою жив будет. Я хочу, чтобы вы понимали свою веру сегодня. До такого уровня, что вы могли сказать Богу, что Господь, я не хочу так жить больше. Я не хочу быть доволен там внизу. Я не хочу быть последним слоем общества. Вы слушаете меня? Слава Богу, что Бог освободил нас от коммунизма. И что железный занавес упала. Но, братья и сестры, железный занавес, жизни, которые из вас еще не упали. Многие из вас вы еще живете, как будто вы еще живете за баррикадой. Мир давно ушел впереди, а здесь люди жили как в крепостном праве. Вы слушаете меня? Что я имею в виду, я вам скажу. Есть некоторые из нас, из вас здесь, в этой церкви, мы говорим по-домашнему. Вы еще ходите в таких серых цветах и одеждах, которые были при Советском Союзе. Бесцветном, бесперспективных цветах одежда такие, безвкусном, это самое, безвкусный, вкуса никакого. Которые настолько мрачные, чтобы люди выглядели все равны. И есть некоторые из вас, которые еще используют эти хозяйственные мела, чтобы мыть в туалет, чтобы принимать душ. Или даже то, что так называемые туалетные мела, которые всю травму не наносят тело, понимаете? Травму в коже наносит. Сухое, как это самое. Камни, словно. Дорогие мои, советизм и советский менталитет должен упасть в ваше сознание. Ты больше не советский гражданин, ты гражданин неба. И ты говоришь, чего ты еще ходишь в таких штанах? А он скажет, а что? Он даже не знает, что уже не то время. И многие из вас, массы из вас, вы еще ходите в эти труса, за которые в очереди. Надо было купить это самое магазин. 2 дня стоят очереди, понимаете? Штаны, которые выглядят как у футболиста. Не, серьезные дела мы говорим, дорогие. Вы знаете, я не смеюсь, потому что это не смешно, это самое. Слава Богу, что я не гулял с девушками. Я не знал, как эти иностранцы гуляли тогда. Я бы убежал из дома с той комнаты, когда я увидел такие трусы. И вы не понимаете, что время уже прошло. Дорогие, вы дети Бога, это менталитет, это старый, это самое, должен рухнуть за ваше сознание. А он говорит, что Шем, я куплю другое это. Когда Шем ты купишь. Поэтому мы говорили сегодня целый день о том, что у нас есть отец. Ты больше не сирота. Ты имеешь отец. Я приехал, я видел, как люди, мужчина и женщина, все на одной очереди за трусы. Я говорю, Боже мой. Но это прошло. Но зато ты должен знать, что это тоже прошло в твоей жизни. Остатки и пережитки прошлого не должны за нас касаться целой жизни, всю жизнь. Вы слушаете меня?
Te dojim verit Bogu, i met paniat for you veru, do takoj sostajeni Gospod, ja hashu verit tebe, so te pot nimish me ja budu imet nove truset, ja budu imet nove adeshte, ja budu imet nove prishoski, ja budu imet nove ahobovi, ja budu advaza po norvamo. I vebra si da ti все сирие света. Серые света. И когда они увидят, и смотрят на других, которые хорошо выглядят, что? Спекулянты. Человек нормально выглядит, он говорит спекулянт. Тот уже виноват, потому что он хорошо выглядит. Уже стал не только преступником сразу. Потому что в мышлении такое. Забили, дом били, все там. Уже. Во Христа Иисусе мы новое творение. Кто-нибудь из вас знает об этом? И Бог особенным образом не проговорил об этом. Ты должен, твоя проповедью, понять уровне, вытащить эти людей и снизу вверх. Ты должен повысить их уровень жизни. Ты должен понять их на уровне, который я хочу видеть своих детей. Пойми, ты больше не твое, ты больше не себя не принадлежишь, ты Божья собственность теперь. Ты Божий ребенок, и Бог не стесняется заботиться о тебе. Бог хочет. Но если ты не будешь ломать это, а он никогда не знает, что это плохо. Вы просто думаете, что это нормально. Даже есть некоторые из вас, которые даже не помнят, когда он последний раз купил себе рубашку или одежду, или платье. Уже не помнит. Может быть год, может быть 5, может быть 3. Просто чего почему, а он скажет зачем. Братья и сестры. Алло. Это воля Божия. Чтобы когда человек приходит к Христу, чтобы вся его жизнь была изменена к лучшему. Кто-нибудь из вас заметил, что когда вы пришли к Богу, что ваша духовная жизнь улучшилась? Хорошо. Почему ваша внешность не так это изменилась? Я слышал после утренней проповеди, один брат подошел ко мне, он говорит, прошлой пятницу Бог мне сказал, собери все твои старые одежды, собери все чемоданы и иди подари людям, которые нуждаются. Что Бог заменит. Собери, опусти свой шкаф. Он опустил весь шкаф. И Бог говорит, что я обновлюсь, я сам и буду пополнить этот шкаф. Новыми вещами, которые достойны верующим. Пускай это советский образ жизни уйдет небытие с Лениным туда. Я видел людей, как они, то, что они использовали, как правительство может довести целого народа до такого состояния, чтобы использовать такие вещи. Когда мы приехали, мы ездили на Запад, чтобы покупать зубные пасты, одежды, мыло, потому что то, что было здесь, за голову захватили, когда видели, что люди использовали. Но это даже еще не самое худшее, это была та жизнь, слава Богу, прошло. Но самое ужасное заключается в том, что слишком много людей еще живут так. Именно в доме, не вообще. Они говорят, страна так изменилась. Потому что они не изменились. Квартира, все то же самое. Все, слишком много людей все еще живут, как они жили 10 лет тому назад. Проверьте себе. Проверяйте себе. Люди изменились, все вокруг вас изменились, но вы еще такой, как будто вы вообще не спасали. Но вы тоже изменились же. Почему ваше житие тогда не бытие тогда не изменилось? Недавно у меня было это самое. Я ездил поездку в Беларусь на конференции. И там я забил там мою пасту зубную и щечку. Я просто забил.
Tam to kwartier de Agil. Ina daroga su abrat na ya Reshil bziat no samna yes delejio 3 человека. Одна сестра, 2 брата. И я решил у них взять пасту использовать. И я взял один, я видел, что такой красочный, так, на английском написано. Но я знал сразу, что это не то качество, конечно. Но я видел, что, наверное, там Болгария или что-то написано. Ну, неплохое. Может быть, можно использовать. Я пошел использовать. Как только что мой язык дотронулся до этой пасты, я урвался почти. Потому что оказывается, что это те же самые советские вещи, которые тогда были. Они просто поставили другой упаковки. Поэтому и используют такие пасты, как в Советском Союзе, ну тогда, как 3 системы. Без мента, без флорида, без полезных веществ, которые... Поэтому зубы все выпадают в 40 лет или 30 лет. Они просто там... У меня такое впечатление, что это только пепел. Там жиркость из пепел и, наверное, нефть. Там закручились там просто. Я решил взять, я вернул это, конечно, я решил взять у другого, что, ну, дай, я не могу это использовать, дай мне твою. Он мне дал, то же другое, это самое, уже другая фирма, другая уже, это самое, декорация там. И я взял, как только что я попробовал, оказывается, и он лаку не дай, боже мой. Что вы договорились покупать такие низкие вещи? Я даже не знал, я бы не догадал никогда. Я уже думал, я иду в магазин, я уже все новое. Я думал, что люди уже живут по-новому. Оказывается, что да, может быть, люди есть, которые живут так. Но оказывается, что даже люди в моей церкви еще живут как при Советском Союзе. Они еще используют эти отброшенные вещи, которые никакое государство, никакой фармацевт не рекомендует здоровому человеку. Живому человеку никому не даст. И я пришел обратно, и я решил попробовать у третьего человека, что, потому что это была девушка, Короче, вы понимаете, что я говорю? Это не для того, чтобы... Это самое, я уже им говорил, они понимают. Короче, я взял у девушки, что, ну, девушки всегда любят такие, короче. И я решил попробовать ее пасту. Я пробовал его, боже мой. Все ровно такое же самое. Как вы можете использовать эти вещи? Оказывается, что все используют и покупают за 25 тысяч или 50 тысяч, такие дешевые, тем дешевле, тем лучше. Нет, тебе надо купить, что полезно для тебя. Что будет полезно твоим зубам, твоим здоровьем, все. Не просто лишь бы что-то, не чтобы не воняет только. Можно нефть, просто чтобы не воняло, не будет вонять, все. Но здоровье, если тебе надо питать свои, кормить, это питать своим зубам и так далее. Питать, есть. И в магазине полные хорошие вещи. Maclean, всякие немецкие, английские, американские фирмы, магазины полно, различные. И недорого, зубные пасты 200 тысяч, хорошее качество. Или 150 тысяч. Некоторые говорят, ага. Это потому что это советский менталитет все еще там. Послушайте, алло, стоп. Пускай мир рассчитывает свои карманы. Но поймите, что ты дитё Божие. У тебя есть папа, отец, тату, который ты должен подойти и просить у него. Что Господь, я верю, что это не твоя воля, чтобы я жил такой нищенской жизнью. Чтобы я использовал такие вещи, которые собакам не дадут использовать на Западе. И кушать коварянку.
Ah? Kaka krave yangu da как ты это куча кров, как будут ты бушмен? Ты же не бушмен. Ты дитё Божие. Некоторые кушают такие колбасы, что потом с ними на улице нельзя будет разговаривать. Запах тебя просто разгонит вон. Братья и сестры, пускай люди кушают, но ты ребенок Божий. Я скажу, что пастор, понимаешь, сколько это стоит? Это стоит миллион. Целый миллион. Полкилограмма. Стоит миллион? Хорошо. Допустим, у тебя есть сестры. Все хорошо. Да, допустим, ты даже получаешь миллион в месяц, допустим. Да. И, допустим, у тебя есть миллион в кармане, и колбаса стоит миллион. Ты знаешь, что ты должен делать? Я учу вас, если вы принимаете все то, что я учил, и это помогло вам до сего днешнего дня, вы должны принимать это тоже. Что вам надо делать? Ты имеешь только миллион. И ты сказал, пастор сказал, что вы должны лучше питаться. Потому что вам надо лучше питаться. Не кушать эти колбасы, которые воняют. Мусорчики надо выбросить, такие вещи. Послушайте. Если у тебя есть миллион, и ты говоришь, мне надо купить колбаса, но кроме колбаса, там мне надо купить и хлеб, и масло, и то, и другое. Что мне делать? А одна колбаса стоит миллион. А еще 5 миллионов мне надо еще. Что надо делать? Как верующий человек. Я вам говорю. Вы возьмите этот миллион, идите в магазин, купите этот колбаса, хорошее качество. И говорите, Господь, видишь все то, что у меня есть, я плачу свою десятину, свое пожертвование, и я уже купил, я хочу купить хорошее, я не буду попрошайки, я не буду жить как бомжа. Я хочу купить хорошее качество. И ты покупаешь хорошее качество. За миллион ты тратишь весь миллион, так? И ты приходишь домой и говоришь, Господь, я верю в Тебя. Потому что Твое Слово говорит, что я не оставлю вас сиротой. Я не сирота. Я имею Тебя. Ты есть мой Отец. Поэтому, Отец, во имя Иисуса Христа, ты также знаешь, что я нуждаюсь еще в масле. Я нуждаюсь в хлебе. У меня нету, я смогу купить только колбаса. Я верю в Тебя, что ты пошлешь это. Я призываю хлеб, я призываю масло во имя Иисуса, и я не буду нуждаться до конца месяца. Постанови это. Просто постанови это в духовном мире, реши это с Богом. И посмотри то, что Он сделает. Если Он оставит тебя без заботы или нет. Отец не обижает своих детей. Он не обижает нас. И ты сделаешь это уже один шаг веры. Он сделает 10 тебе навстречу. Но потому что у нас есть друг страх. Мы живем по страху. Потому что если я это использую, а что я буду кушать? А что дети будут кушать? Разве он не знает об этом? Поговори с ним и реши это с ним. Вы слушаете меня? Но если ты будешь жить по страху, вот так и будешь нищиться до конца. Это самое. Но Библия говорит, что мы не будем жить по страху, мы будем жить по Слову Божьему. Вы слушаете меня? Праведным верою жить будет. Праведным верою жить будет. Вы будете жить верою, а ничем не страхом. Амен? Верою жить праведным будет, не страхом. Так что, если вы живете, вы должны знать, как полагаться на вашего Отца Небесного. Скажите друг другу, у тебя есть Отец. Ты не сирота.
Tene sinata skaji sosedu. Amen. Este utibia yes milion допустим. И 800 это мясо стоит 800 тысяч. Или то же самое колбаса. Что ты делаешь? Ты покупаешь за 800 тысяч, а все остальное, то, что тебе надо купить, стоит еще 5 миллионов. То есть 200 тысяч, что это сделает? Ты купил за 800 тысяч, остается 200 тысяч. За 200 тысяч ничего не купишь. Ты скажешь, Господь, видишь, мне еще надо это, стоит все 5 миллионов. Господи, я это 200 тысяч, которые остаются, все равно оно мне не спасет. Я иду пасеять ее. Пасеять и купить только колбаса. А остальное, как я буду жить? Пускай он заботится об этом. Он же тебя назвал отцом, пускай он заботится. Или ты его не веришь? Я так и не мог это очистить свои зубы в тот день. Пока мы не приехали в Киев. Потому что все, вы знаете, вы не представляете, насколько, каком шоке я был. Потому что Бог уже мне говорил это, что по весь уровень своих людей. Но я не знаю, насколько это важно. И Бог мне устроил этот спектакль. Все три, из разные люди, не с одного дома, и не с одной семьи. Все разные. Я говорю, если эти так живут, что тогда сказать о массе людей в церкви? Хорошие качества есть в магазине, но они вообще не подходят к этому. Они не знают, сколько стоит еще. Они даже не подходят. Они ищут те советские, которые были, которые они всегда знали. Вот это я всегда знал. 10 лет, уже 10 лет я это использую. Вот это. Они не знают, что эти вещи были произведены тогда советскими властями для просто оскорбления и издевательства над своим народом. Серьезно. Это не то слово, что мы приехали с Африки. Европа, даже Украина, богаче, чем страны африканские. И Советский Союз тоже, когда мы приехали. Но когда мы приехали с Африки, на самом деле, я хотел уехать на следующий день, на самом деле. Потому что мы никогда не видели такое. Ты купил пасту, допустим, ты не можешь использовать мыло, вообще, как в каторге, получается. Но когда все эти люди используют это, из-за этих маленьких вещей, мы ездили на каникулы на Западе. 2 раза в году, только что мы покупали, вы знаете, что мы покупали? Пасты, мыло, одежды, нормально, и крем и так далее. Только ради этого. Потому что мы же знали, что человек не может, нормальный человек не может использовать эти вещи. Потому что есть вещества в каждом, даже в мыло, которые тебе надо, нужно тебе организм. А потом все болеют. Все болеют. И, братья и сестры, то, что прошло. Аминь. Даже если это не прошло, пускай люди в миру так живут, но ты можешь жить лучше, чем они живут в миру. Лучше, чем вы живете сейчас. У Бога есть что-то лучше для вас, чем то, что вы имеете. Чем я куплю? Пускай он беспокоится об этом. Ты только доверься ему. Вы слушаете меня? Только доверься ему. Недавно я зашел, уже, может быть, полгода назад, я зашел в магазин. И, я не хожу в магазин в последнее время, но я просто хотел почту собрать, и я видел там супермаркет. Я говорю, супермаркет уже здесь есть. Оказывается, что их очень много по городу сейчас. И я зашел туда, я думал, что здесь будут дорогие вещи сейчас, или только в долларах. Я просто решил посмотреть. Когда я вошел, оказывается, что это в купонах все, их даже продается. И я говорю, в купонах, и я решил покупать некоторые вещи. Привозил их домой и спросил у жены, сколько это все стоит на рынке, или иногда она покупает, или в магазине, или иногда нам помогают покупать вещи. И она мне рассказывает. Оказывается, что
А там, в этой супермаркете, как на Западе, серьезно. Ты входишь, хорошее обращение к тебе, все чисто, все, проверено, что это самое. Оказывается, что некоторые вещи, которые мы покупаем в магазинах, наши государственные магазины, продовольственные и так далее, дороже даже, чем в супермаркетах. А люди не знают. Я говорю, я туда не зайду никогда в жизни. Там. Хорошо, не зайди туда никогда в жизни. Продолжай накоплять себе это самое, радиацию внутри своего магазина, который ты 20 лет ходил. Ты не знаешь, что 20 лет тому назад не была радиация, 10 лет уже появилась радиация. И ты начинаешь говорить, нет, я там, наверное, дорого. А ты еще больше платишь за радиацию, чем за чистую мировой уровень продукции. Вы понимаете меня? Но если бы ты примешь решение, ты уже принял решение, что Господь, я повышаю свой уровень жизни. Я не буду покупать такие грязные вещи больше. Я не буду ходить в такие маленькие магазины. Я буду вот такой уровень себе создаю. Я понимаю до этого уровня, когда ты пойдешь туда. И Бог встретит тебя. И тебя больше начнет благословить. Чтобы ты мог на том уровне жить. Вы понимаете меня? Это человек хромой. Он видел людей, которые могли обеспечить ему его здоровье. Он даже не спросил у них здоровья. Вы знаете, что он просит? Копейки, милостыни. Что милостыни дать ему? Завтра он еще придет просить милостыни. Но если он просит здоровье, он никогда уже не будет просить милостыни. Вы понимаете? Богу, которому вы служите, который дал вам спасение, который дал вам исцеление, он все еще всемогущий Бог. Вы понимаете это? Он все еще всемогущий Бог. Он все еще всемогущий Бог. То, что он делает во время для здоровья и так далее, это не его последнее, это самое. Это не только в этом он ограничивает себя. Он не ограничивает себя и не ограничивает Бога, пожалуйста. Скажи ему, что Господь, я как твое дитё, я не то, что не для того, чтобы я хвастался, не для того, чтобы я для плоти использовал или для своей похоти. Я только хочу выглядеть достойным, как твой ребенок. Я верю в тебя, что ты повысишь мой уровень жизни. И вы посмотрите, что он делает. Потому что если ты хочешь все эти вещи приобрести, только чтобы хвастаться перед людьми, что видишь, я такой... Или чтобы привлекать мужчин, Бог тебя не даст все равно. Или женщин, наоборот. Амин? Ты должен просто, твоя совесть должна быть чиста. И вторая причина, почему это хромой не мог просить исцеления. Вы знаете почему? Это потому, что он привык просить милостыни. Помните, первый стих или второй говорит, что он хромой с чрева матери. Так что все то, что он знал, это милостыни просить. С его самого детства, когда он еще был маленьким, его сажали там просить милостыни. Поэтому он даже не думал, он уже даже не задумывается о том, что может быть однажды он станет здоровым. Он даже не хочет, он даже уже, он может быть очень внутри, но даже не задумывается об этом. И многие из вас такие же, менталитет. Менталитет советизма, как вы были раньше. Что вы даже не задумаетесь, что может Бог хочет, чтобы я начал лучше жить, лучше питаться. Может Бог хочет, чтобы я начал делать покупку в супермаркете. Вы даже не задумывались об этом. Может Бог хочет, чтобы я начал использовать западные вещи, нормальные вещи, хорошие вещи. Вы боитесь, что как я буду дальше жить, откуда я это возьму. Но если вы можете менять ваш менталитет и понять, что у вас есть великого Бога, у вас есть чудесного Бога, тогда это будет его проблема, и он начнет заботиться о вас. Я хочу, чтобы ты принял решение твое сегодня. Каждый здесь присутствующий. Что, Господь, я не хочу знать, откуда у меня деньги придут, я не хочу думать об этом, но я верю, что мой уровень жизни повысится. Я принимал решение повысить свой уровень жизни. Я принимал решение
повесить свой уровень жизни. Сегодняшнего дня и Бог ты мне повесишь этот уровень жизни. Аминь. Ты скажешь, у меня, Араша, давай я начну считать $50 в месяц. Я начну считать, как я могу это повесить. Никак не повесить. Именно об этом-то и дело. Братья и сестры, послушайте. Мы говорим о вере, о духовных вещах. Праведным верою жив будет. Праведным верою жив будет. Ты можешь принять решение повесить свой уровень жизни. Если ты скажешь, что деньги, которые у тебя есть, не хватит, чтобы тебя повысить уровень жизни, ты знаешь, что тебе надо делать? Господь, ты видишь эти суммы, они не хватит. Я прошу тебе повесь моего дохода. Начните верить Бога, что Он даст вам высокооплачиваемую работу. Начните верить Бога за такие работу, где вы будете получать 60 миллионов в месяц. 120 миллионов в месяц. 200 миллионов в месяц. Во имя Иисуса! Начни верить Богу, что Он повесит твоего дохода. Ты говоришь, я не работаю. Поэтому я не говорю, чтобы Бог повесит твою зарплату. Или пенсию. Я говорю, дохода. Бог знает, откуда Он пошлет, но если ты в духовном мире решишь этот вопрос с Ним, Он будет знать, как соблюдать это. Братья и сестры, это не сказка, это возможно. Поймите, что дело не в вас, дело в Него. Аминь. Ваше дело просто поверить Его. Поверить Ему. Что Господь, вот, я с тобой делаю такое соглашение, что у меня такая будет жизнь. А я верю, что ты остальное сделаешь. Братья и сестры, я хочу, чтобы вы начали себя покупать каталоги. Начни, да, каталоги мод, да. Некоторые из вас ходите таких вещей, что мне стыдно даже быть вашим пастором. Да, я шучу. Все равно не стыдно, но хороший Бог может повесить вас. Аминь. И я хочу, чтобы вы это делали. Начните себя покупать каталог мод. Как обстроить квартиры, как одеваться нормально, you know. Не одеваться так, чтобы люди подумали, что, наверное, он попал из 18 века сюда сразу. Без пересадки. Что он, наверное, попал оттуда, наверное. Потому что люди не знают, не видели никогда некоторые вещи. Однажды, я помню, я читал в газете в 89-м, по-моему, или 92-м, что некоторые верующие попали, вы знаете, куда они попали? Тогда они попали в Восточную Германию. Это, который был коммунизм, как там, это еще до, может быть, да, в 89-м, наверное, до упада этой стены. И советские люди туда попали в магазин. И сразу как будто их расстреливали. Где-то 5-6 человек попали в умор. Прямо туда в магазин. Как будто под стрелом. Один за другим. Уморок попали. Представляете? Знаете, зачем они попали в уморок? Изобилие. Никогда не видели такие изобилие. И скоро помощь вынуждена собрать их оттуда. В Америке то же самое. Спортсмены, советские спортсмены, здоровые, крепкие, попали в Америку. Все попали в бизнес, уморок. Потому что видели вещи. Поэтому я говорю, возьмите себя каталоги и начните, начните отметить себя, что во имя Иисуса я верю, что моя уровень жизни повысится до такой уровня.
Ja vaimja Isusa, ja veru som ja bude dom, который будет обстроен не хуже, чем это. И будем Иисуса, я заказывал себе это. Потому что если ты не будешь это знать, что ты хочешь, ты будешь просто повесить на вечер, повесить. Но ты должен знать, что ты хочешь. Алло? Это возможно. И поймите, братья, поймите, что я не просто это говорю. Послушайте меня. Я не просто это говорю, как бы, это Бог не дал это, чтобы сказать это. Потому что Бог очень делает чудеса для вас. И я верю, что после этой проповеди во имя Иисуса, ваша жизнь, уровень жизни вашей повысится. Вы будете питаться лучше. Вы будете кушать более качественно. Вы будете одеваться больше. Вы начнете себя покупать вещи. Я помню, когда я был дома, я закончил школу, я получил стипендию где-то $100 в месяц. И я покупал вещи. Как это самое. Я покупал вещи, я определил себе. Я говорю, что десятина $10, пожертвование $5. И я должен покупать себе, ну, такие элементарные вещи, как мела, крем, пасту и так далее. И это все стоит где-то $10. И я говорю, хорошо. А потом, через каждый месяц я должен купить себе новые одежды, новые обувь и такие вещи. Не каждый, может быть в этом месяце одежды, может быть в следующем месяце обувь, может быть что-то подобное. Так. А потом у меня должно быть сколько-то на сбережение и что-то, ну, подобное, сколько-то на благословение и так далее. Потому что у вас должно быть спланирование. Вы слушаете меня? Вы должны иметь планировать свои расходы и твоего дохода. И знать, сколько у вас идет на... И вы думаете, что много стоит эти вещи. Не очень много на самом деле. Потому что вы просто не пробовали. Но когда вы начнете ходить, вы начнете понимать, что это не так тяжело, как вы думали. Особенно, когда вы начнете верить в Бога, что Он даст вам за это. И у вас должно быть сбережение. Не просто тратить все ваши деньги за один день, все. В конце месяца, каждый месяц после дохода вы должны иметь сколько-то процент, который вы храните дома на следующий, для таких непредвидимых обстоятельств. Вы слушаете меня? Не жить по вере так, что каждый день не имеет ничего кушать. По вере значит жить, не значит жить без хозяйственно. Амин? Но вера жить, это значит верить Богу, что Он тебя даст, Он способен тебя дать все, исполнить все твои нужды. Аллилуйя. Так что не будьте как того хромого, который имеет возможность получить наилучшее от Бога, но удовольствуется то, что есть, тем, то, что есть. Братья и сестры, коммунизм упал, советизм упал, власть Совета ушла, слава Богу. Алло? Пускай она уйдет с вашего сознания. Начните жить не как украинцы. Алло? Начните жить не как украинец. Начните жить как дети Божьи. Не чтобы хвастаться, что я лучше, а просто чтобы достойно называться детьми Божьими. Аминь? Так что давайте сделаем такой завет с Богом, что Господь, я верю, что ты можешь мне дать лучшие пищи. Ты можешь мне дать лучшие продовольственные вещи, товары народного потребления. Ты можешь мне дать лучше того. Просто, чтобы я мог жить достойно тебя. Я верю, что ты повысишь моего дохода, зарплату, или пенсию, или что угодно, или благословение. Ты повысишь меня. Я еще верю в тебя для этого. Бросай Богу вызов. Кто-нибудь слушает меня сегодня? Я еще покупать и кушать в супермаркете. Не смеется, верь Богу. Просто верь Богу, смей верить Богу.
Не от тебя это зависит, от него зависит. Пускай он это делает. Вы дети вашего Отца Небесного. Аминь. Он не оставил нас сиротами. Так что прими и возьми наилучшее от Бога. Он знает, откуда он тебя принесет. Он знает, каким образом он это сделает. Но ты верь ему, что он это сделает. Во имя Иисуса. Вы встаньте, давайте будем молиться. Подними свои руки и поговори с Богом, что Господь, я верю в Тебя, что Ты можешь улучшить мою жизнь. Ты можешь улучшить уровень моей жизни. Господь, я верю в Тебя. Я прощаю старой жизни. Я прощаю советизмом. Я прощаю плохой жизни, серой жизни. Просто поговори с Богом об этом, что Господь, я верю, что Ты улучшишь мою жизнь. Я принимаю решение улучшить свою жизнь, улучшить мою жизнь. Один шаг больше, лучше питаться, лучше одеваться, лучше двигаться. Поговори с Богом, именно с Богом. Ты мой Отец. Если Ты мой Отец, я могу просить у Тебя. Я не сирота. Ты мой Отец. Ты можешь меня обеспечивать. Ты можешь меня обеспечить. У Тебя есть Отец. Есть у Тебя Отец. У Тебя есть Отец. Проси у Твоего Отца. Проси у Твоего Отца. Аллилуйя. Аминь. Однажды я разговаривал с одним молодым человеком. Почему эта девушка, которая такая ревностная была, отошла от церкви? Он говорит, что она соблазнялась. Зачем она соблазнялась? Что с ней случилось? Ей не нравится наше прославление, или музыка, или мы слишком громко кричим? Он говорит, что нет, пастор, не надо, она просто соблазнена, так неутвержденно. А что это значит? Не, просто соблазнена на то, что пастор приходит в каждое воскресенье новый костюм. Потому что пастор хорошо одевается, человек уходит из церкви из-за этого. Потому что менталитет это. Ты должен плохо жить, ты должен выглядеть ужасно. Тогда это будет приятно. Это прошло. Аминь. Наоборот, ей надо было сказать, Господь, я хочу тоже повеситься. До уровня пастора, больше пастора. Аминь. Я хочу быть нормальным. Вы знаете, когда я одеваюсь, я не смотрю на себя. Я, конечно, смотрю, я выбираю, что я одеваю. Но после того, как я уже одет, я не обращаю на себя внимания. Потому что, это нонсенс, это мое сердце, твое сердце не должно быть в вещах. Аминь. Мое сердце, мой взор в Боге постоянно. И ты тоже, когда Бог тебе начнет давать вещи, не обращай внимания, не будь такой уже, начинай смотреть на себя. Мы поем песню «Люблю тебя, Иисус», а они говорят, что «Смотрите на меня, я такая красивая, где другой не как мы». Ты если превратишь себя в идола, Бог тебя уберет просто с дороги. Поэтому не для того мы просим, чтобы Бог улучшил нашу жизнь. Вы слушаете меня? Не для того мы просим, чтобы Бог улучшил нашу жизнь. Мы просим, чтобы Бог улучшил нашу жизнь, чтобы мы могли ходить и не стесняться себя называться верующими. И многие из вас, вы можете отдохнуть нормально, даже на Западе отдохнуть. Слушайте меня, братья и сестры. Вы думаете, что роскошь. Послушайте, на самом деле, на самом деле, может быть даже разница в ценах, может быть $100 или $50. Но потому что менталитет только Ялта и, как его, Сочи думают, даже никогда не думал о том, что можно на Запад ехать.
Суши уже забил голову. Зато или под Киевом. И если туда едет на западе, вы такая семья. Братья и сестры, сломай эти границы. Пускай эти сцены упадут. Дайте верить Богу, что тебя поднимет. Утром Бог мне сказал, что есть некоторые люди, которые должны купить себе новую квартиру. Но они боятся. Если я куплю эту квартиру сейчас, что будет? Иметь веру, чтобы верить, что Бог тебя даст, обеспечит. Есть некоторые из вас, которые должны купить себе новые машины. И не боятся это делать. Иметь веру, что Бог восполнит нужды остальные. Вы слушаете меня? Не ограничивай Бога твоей жизни. Говорит, Господь, моя жизнь улучшается сегодняшнего дня, должна улучшиться сегодняшнего дня. Я верю в Тебя, моя жизнь должна улучшиться. Моя жизнь должна улучшиться. Качество моей жизни должно улучшиться. Качественно будет улучшиться. Будет улучшение во имя Иисуса. Мой доход улучшится. Повесится во имя Иисуса. Аллилуйя. Аминь. Просто слушайте меня. Я буду молиться за вас. Поднимите ваши руки и принимайте, когда я буду молиться за вас сейчас. Господь, Ты мне дал это слово на сегодня. Ты наблюдаешь над Твоим словом, чтобы скорее исполнить его. Поэтому Отец Небесный во имя Иисуса, они уже услышали от Тебя сегодня. Маконту. И бахалабахия лабахия ламахала такатонту. Господь, именем Иисуса я пророчествую улучшение жизни каждому из них во имя Иисуса. Каждому, кто принял это слово. Пускай их уровень жизни повысился экономически. Питание. Моде. Чтобы их статус в обществе изменило к лучшему во имя Иисуса. Поднимай нас к высшему пьедесталу в обществе. Делай для каждого из нас больше, чем мы даже можем думать. Ли думаем. Господь, они принимают решение делать шаг веры. Начинать делать вещи, которые им было тяжело раньше делать. Вот, чтобы когда они это будут делать, чтобы ты действительно пошел на встречу. Иисус, иди на встречу. И пошли им помощи даже оттуда, откуда они не ожидают. Чтобы они знали на самом деле, что у них есть Отец. Будь отцом для каждого из них. Мы хотим получить наилучшее от тебя. Есть некоторые из них, которые хотят покупать квартиры, но они не хотят покупать сейчас, потому что они говорят, еще нет, у меня еще. Господь, я молюсь, чтобы ты дал десновение и веру купить эти квартиры для них во имя Иисуса. Есть некоторые автомобили хотят покупать, и они говорят, если я это сделаю, что будет? И Господь, я молюсь, также за них. Дай им помазание и благодать это сделать. Чтобы статус членов этой церкви было выше, чем среднего. Во имя Иисуса Христа. Господь, находи работы для них. Оплачиваемые во имя Иисуса. Будьте благословены. Сегодняшнего дня во имя Иисуса. И весь народ сказал, well, I do this gospel, hallelujah.